Всем здравствуйте! Я приветствую вас на своем канале. Меня зовут Галина. Сегодня я для вас хочу сделать расклад на события ближайшего будущего. Раскладик будет такой: стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Мы делали уже такой расклад, я для вас сделала. И вот хочу посмотреть, помониторить пространство, да. Помониторим пространство, посмотрим, что же будет у вас в ближайшее время в вашей жизни. Что же к вам стучит на пороге, что у вас стоит. Для начала мы сейчас посмотрим, для кого это расклад, потому что будет одна позиция. И сделаем такой своеобразный сигнификатор. На картах на Таро повседневных ведьм мы с вами посмотрим, для кого этот расклад. Кто вы сейчас на данный момент. Ну, чтобы вы знали, ваш, не ваш это расклад на сегодня. Давайте посмотрим, для кого же этот расклад. Конечно, для девушки. Королева мечей выпала у нас. Девушка у нас здесь умная, начитанная, такая, ну, конечно, холодноватая. Девушка резкая может быть. Холодная, с закрытым сердцем. Почему вы такая? Потому что вы в своей жизни пережили обман, предательство, подлость, сплетни, зависть людскую. Вот, и поэтому вы вот стали вот такой вот теперь настороженной, меч держите вверху. Если что не по вам, вы тут можете и отсечь кому-нибудь что-то. Так, давайте еще посмотрим, кто же вы. Четверка кубков. На данный момент, наверное, как-то вот знаете, не видите, как-то вот все что-то присытило, все что-то как-то надоело, не видите какой-то вот радости, что ли, в жизни не испытываете. Возможности-то есть для этого, просто вы их не видите. Вы настолько почему-то ушли в себя. Кто-то, да, королева мечей очень умная женщина. Вы здесь рассуждаете теперь только головой, не сердцем, а только умом. Возможно, много читаете, много информации, как бы, ну, так скажем, получаете много информации. Вы сейчас уже осмотрительны и к людям, ко всем присматриваетесь. Но вот какой-то вот как-то радости-то в жизни вы не видите. Вот присытило все. Все присытило, все надоело. По двойке мечей, я же говорю, нет, не видите возможностей для удовлетворения своей жизни. А почему? Потому что пережили обман, предательство. Здесь мог быть обман от мужчины, мог обман быть от женщины, от подруги, в коллективе кого-то может быть что-то. Ну, вот как-то вот так вот. В таких вы сейчас энергиях находитесь. Ну, во-первых, вы вот этим всем своим разочарованием, апатией закрываете сами себе пути дороги. Двойка жезлов. Да, стоите на выборе между прошлым и будущим, не знаете, куда податься. У многих это будет связано с работой. Для кого-то даже, возможно, пришлось уйти с работы, потому что двойка мечей как будто как закрытие этой ситуации. По восьмерке пентаклей это все-таки рабочая тема здесь больше будет прослеживаться, чем личные отношения. Потому что кубков я здесь не вижу, здесь одни жезлы и восьмерка пентаклей. Здесь девушка на работе,
было много сплетен, кого-то, может быть, подставили даже коллеги, обманули, подставили, и вам пришлось уйти с работы для того, чтобы закрыть эту ситуацию. И на данный момент вы стоите на выборе, то есть в поиске на выборе по двойке жезлов это выбор. Кто-то, может быть, хочет вообще сменить сферу деятельности, кто-то, может быть, хочет уехать куда-то на новую работу, может быть, в какой-то другой город, может быть, там ближний город, да, поискать работу. Но на данный момент, пока вы еще не действуете, вы еще только как бы строите планы, думаете о будущем, строите планы. Но потому что вам вот как бы, скажем, на прошлой работе вам, ну, было очень и очень так тяжело. Здесь было очень сильное предательство, хотя вы вроде как бы и умная женщина, но вот как-то все равно допустили то, что как вас, вот оклеветали, так скажем, да, что-то там, может быть, как-то оклеветали, как-то подставили, что-то, так скажем, кто-то подсидел на вашем рабочем месте, да, кто-то там выскочка пришли и вас сдвинули ниже там по статусу, да, и вы сейчас находитесь в состоянии или тогда находились в состоянии какого-то, понимаете, вот вы не видели возможности, вы не знали, что делать, но все ж таки вы закрыли пути. То есть здесь вы ушли с работы той, где вас вот так вот, ну, не ценили, может быть, недооценивали, может, постоянно начальнику что-то про вас там на уши пели, да, вы там, например, ждали повышения там, это самое, ну, повышения статуса, повышения, да, ждали, а кто-то вас постоянно подсиживал, и вы с этим ничего сделать не могли. Вы просто, ну, как-то вот упали, знаете, силой духа, упали. И нашли выход только в том, что, ну, вот уйти оттуда, закрыть. Чтобы закрыть вот эту ситуацию, вы решили уйти. На данный момент вы здесь думаете ну, строите планы о какой-то новой работе. Для многих это будет не только переменой места работы, это еще будет и переменой вообще работы. Куда вы, например, вам придется даже уехать для того, чтобы начать что-то новое. Так, ну вот, если это ваша сигнификация, пожалуйста, смотрим дальше. Будем смотреть, что же у вас сейчас. Давайте посмотрим события ближайшего будущего. Что к вам стучит, гремит, за порогом стоит, дверь открывает, на порог ступает. Какие события? Какие люди, какие события? Для кого подошла сигнификация? Смотрим, пожалуйста, дальше. Давайте. Стучит. Так, делаем. Стучит. Гремит. За порогом стоит. Дверь открывает. На порог ступает. Я надеюсь, что вам видно. Ну, в любом случае, я вам карты буду показывать. Так, ну что. Дно колоды работа. Вот знаете, сигнификация была связанная с работой. Дно колоды нам говорит, что здесь у человека первое сейчас на данный момент стоит вопрос рабочего характера. Да, здесь кто-то хочет стать мастером своего дела, возможно, обучается, кто-то сдает экзамен, кто-то нарабатывает
нарабатывает навыки, да, для того, чтобы стать профессионалом в своей работе. Но здесь работа однозначно. И выбор здесь будет все ж таки стоять у вас. Дилемма будет стоять. Куда вам? Там двойка жезлов была у нас в сигнификаторе. Что вы будете еще думать? Куда вам пойти? Для тех, это, наверное, будет все-таки актуально для тех, кто на данный момент ищет работу, для девушек. Но работу-то вы хотите, понимаете, которая вам будет переносить приятные эмоции, где будет коллектив, коллектив, который будет, ну, взаимопонимание будет в коллективе, а не там, как мы смотрели, да, что вы там предательство и подсиживали, и все на свете. Так что вот так вот, все ж таки это будет у кого-то. Дно колоды, оно может с раскладом вообще не связываться. Это кому-то информация о работе. Ну, то есть вот то, что сейчас, о чем вы думаете, мечтаете. Стучит. Что же стучит к вам? Так, но стучит здесь действительно разбитое сердце. Разбитое сердце, обида. Причем это настолько не сегодня это произошло давно. По звезде, значит, это было давно. И вот на данный момент у вас затаилась обида на ту боль, разочарование, непонимание. То есть, вы понимаете, или работа для вас была нелюбимой, и вы настолько как бы в ней, ну вот как-то ощущали себя, да, неполноценно, вам хотелось чего-то другого, возвышенного, то, что вам будет приносить удовольствие, радость. Это вот для кого как. А для кого-то это на самом деле обида, боль и разочарование. Но это, а, вы знаете, как будто свыше вам послано, я так скажу. По звездам это еще и высшие силы. Такое ощущение, что вам, как высшие силы, вот это все преподали. Так, это то, что стучит, гремит. То есть это еще будет только. То, что стучится в вашу жизнь. Боль, разочарование, страдания, может быть, из-за какого-то человека, который находится на данный момент далеко от вас, на расстоянии, и вы прямо вот так сильно переживаете, так страдаете. Ну, вот как-то так. Гремит. Что нам гремит? Императрица, колесо судьбы, правосудие. Вы не поверите, 3 старших аркана. Это что-то с чем-то. Карты все перемешаны очень-очень тщательно, я перемешивала. И все ж таки, что гремит? Гремит здесь вам по судьбе, вы императрица, и вам по судьбе колесо судьбы, то есть обстоятельства, которые произойдут в вашей жизни, в личной жизни, в вашей вообще жизни, связанные у кого-то с работой, у кого-то с бизнесом. Это кармическая ситуация, и вы изменить ничего здесь не сможете. Колесо фортуны и правосудие – это 2 аркана нашей кармы. Правосудие говорит о том, что если у вас вот скоро произойдет ситуация боли, страдания, все ж таки это по воле высшей силы. То есть это вы заслужили сами. Уж извините, как карты говорят, так я вам и говорю. Никому я плохого ничего не желаю, но карты вам говорят, что вам ситуация, которая стучится в вашу жизнь, боль, утеря, страдания, это наработанное ваше, это следствие вашей жизни, это причина следствия ваших каких-то событий жизненных.
гремит. 3 старших аркана. То есть это может, даже если вы загадали какое-то время, то есть это может быть, ну, довольно-таки долго. По колесу фортуны это вообще как годовой цикл. Поэтому здесь может быть эта ситуация не сегодня, не завтра случится, а в течение, ну, так скажем, этого года. Но это кармическая ситуация, вы этого избежать не сможете. Потому что уже как бы вами вот эта карма, она уже как наработана. Так, стучит, гремит, за порогом стоит. То есть это вот уже скоро-скоро что-то случится. Да, здесь конкуренция. В конкуренции вы будете искать себя по девятке мечей, очень сильно страдать, переживать. Здесь, возможно, внутренний какой-то, знаете, как страх поселится в вас. Это же так, стучит, гремит, за порогом стоит. Это то, что случится буквально вот как бы уже вот за порогом у вас стоит. По пятерке жезлов здесь конкуренция. Здесь конкуренция, но так как мы рассматривали рабочую ситуацию, здесь была конкуренция по работе. Здесь очень часто приходилось вам отстаивать свои интересы. Вы очень сильно об этом переживали, страдали. Но, может быть, даже больше-то себе сами накручивали. И внутри все это долго-долго, и вы искали выход из этого положения, или будете в будущем искать выход из положения из этого. Искатель здесь карта, так скажем, здесь дополнительные карты, колесо фортуны и 10-й аркан, это тоже старший аркан, так скажем, да, из иерархии, из старших арканов, искатель. То есть это вы как бы будете искать выход из этого положения, будете искать, возможно, что-то новое, но вот какой-то страх вас, страх, вы прямо вот боитесь, очень сильно переживаете, себя накручиваете очень-очень сильно, будете накручивать очень сильно. Так, за порогом стоит, дверь открывает, то есть это вот-вот скоро. Прямо вот события ближайших, может быть, дней. Паж жезлов, король чаш, двойка пентаклей. Получите сообщение от короля чаш. Король чаш это не обязательно ваш муж, это может быть какой-то близкий родственник, это может быть у кого-то взрослый сын, например, да, паж жезлов. Вы будете общаться, будет переписка такая, общение, возможно, и телефонные звонки будут, и переписываться вы будете с королем чаш. Для кого-то это может быть любимый человек, для кого-то это близкий родственник, брат, там, я не знаю, для кого-то даже может быть и отец, если вы в очень молодом возрасте. Для кого-то, для более старших девушек, да, вы все для меня все равно девушки, а для более старших девушек это может быть и сын ваш выпасть, потому что паж все-таки как бы идет ребенок, понимаете? Это может быть ваш взрослый ребенок, с которым вы будете переписываться, с которым вы будете обсуждать какие-то темы, может быть, о работе будете о его разговаривать, может быть, м, искать какой-то, вы знаете, компромисс в жизни, да, по двойке пентаклей, искать баланс, уравновешивание. Ну, как-то вот, знаете, вот будете так спокойно успокаивать или играючи. Двойка пентаклей это вообще карта игрока, играючи. Вот как-то, может быть, будете играючи общение какое-то такое, знаете, в игре. Паж жезлов это может быть, ой, не паж жезлов, король чаш, это может быть человек, с которым вы, например, общаетесь по интернету, переписываетесь. Тогда это для вас как-то, вы знаете,
ничего серьезного. Вот как игра. Общение, переписка. Это у вас за порог, дверь открывает и на порог ступает. Это буквально вот-вот. Пятерка мечей, туз жезлов и смерть. Очень много старших арканов. Очень много. Старшие арканы нам говорят о том, что здесь ситуация, которая произойдет у девушки как бы вот ближайшее время, она для вас важная, кармическая. Здесь вы проходите глубочайшую трансформацию. Уже мы там смотрели. Вы обобщим сейчас немножко расклад. Мы уже тут смотрели, вы императрица, и в вашей жизни в ближайшем будущем будут происходить кардинальные перемены кармического характера. То есть то, что вы здесь, вы понимаете, здесь, по императрице вы проходите трансформацию. Почему вы будете проходить трансформацию? Вот сейчас я вам могу еще сказать. Например, если вы мама, и у вас были какие-то ссоры, недопонимания своим, например, сыном. Но здесь мальчик идет, сын, поэтому буду говорить про сына. Ну или вообще как бы с детьми. Были у вас большие недопонимания. И вам сейчас высшие силы дают все это пройти полностью. Это ваш кармический урок. У вас на пороге стоит глубочайшая трансформация, потому что вы затаили на кого-то месть. Если вы кому-то хотите отомстить за предательство, за какой-то обман, за то, что вас, например, очень сильно обидели, или за сотрудникам, которые вас там на работе оболгали, или еще что-то. Понимаете, я не могу вам, конечно, говорить, что злость это не лучший вариант решения проблемы, да, месть не лучший вариант решения проблемы, вообще нисколько. Но здесь вот вам дается возможность пройти трансформацию. Такой, понимаете, расклад получился, он вот, ну вот кармический, да, я не ожидала абсолютно такого, но здесь у нас столько много старших арканов. Вот смотрите, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6 старших арканов. То есть события эти произойдут в вашей жизни однозначно, карты говорят, потому что и это будет как бы главным вопросом вашей жизни на ближайший период. Ну, если кто-то загадывал сроки, а так это ближайшее будущее. Вам придется решать кармическую задачу, проходить глубокую трансформацию. Трансформация будет связана для кого-то с любимым мужчиной, для кого-то с детьми. У кого взрослые дети, там могли быть как-то вот недопонимания. И вы будете решать, вот как-то пытаться играючи наладить контакт вот с этим человеком. Но вы затаили злобу и месть внутри, понимаете? Вам нужно будет пройти эту трансформацию. Вот такие события вас ожидают в ближайшее время. Тем, кто понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Я буду очень и очень вам благодарна. Подписки, лайки дают продвижение моему каналу. И я вас
как всегда, прошу помочь развитию моего канала. А я с вами прощаюсь. До скорых встреч. Пока.